И всем привет, дорогие подписчики, дорогие друзья. Очередные выходные и очередная серия, 19-я. Едем. Так, как вы помните, с прошлой серии мне не хватило ока Эндера, то есть конкретно жемчуга, чтобы активировать портал к дракону. Так что в этой серии я планирую немного погопать и эндеров, и займемся немножко небольшой архитектурой. Я хочу забубенить себе камин. Да, тот самый настоящий камин с огнем. Вот куда-то, может сюда его поставим, если мне, конечно, библиотеку не спалит. Вот. Но для того, чтобы у меня был камин и огонь постоянно горел, мне придется сходить в ад и добыть адского камня, чтобы скрафтить адские блоки. То место, где не погасает огонь. Поехали. Так. Вы сюда съебались, что ли? А я-то думаю, что-то мне курей дома не хватает. Не, ребят, вам тут точно не место. Извините. Хуяк, хуяк. И все. Бля, жалко мне тебя. Ладно, попробуй тут прожить. Хотя бы немножко. Так, что у меня компас взбесился. Ну правильно, я же в аду. Он не знает, какое направление. Да чё? Так, зачем я все это одел с собой? Зачем? Я же только за камешком пришел. Так, ну ладно, давайте его добудем. Все-таки, раз уж пришли сюда. В принципе, за это мы и пришли там. Быстренько накопаем, да. Ну, взять мы его не сможем, потому что у нас все переполнено. Как раз выровняем площадку для нашего выхода с нашего портала. И да, как ни прискорбно мне замечать, сука, мне все равно придется по новой искать блейзов, то есть ифритов, потому что, чтобы скрафтить око Эндера, мне одного жемчуга недостаточно. Так, ой, перебор. Насколько я помню, я вроде бы пришел как бы... Чё это? Ага, вот оттуда. Ага, не заставил себя ждать, гаст. Уёбок. Ать. Ладно, пошел нахуй. Я тут без тебя разберусь. Сейчас добудем энное количество камней. Там, может, стака 2. И будем возвращаться во свояси. Так, стак у меня уже есть. Надо еще что-то выкинуть. Нахуй что-то ненужное. Давайте каменные блоки отправим к ебеням. И продолжим добывать адский камень. Да ты заебал. Ныть. На нахуй. Ой-ой-ой. Попал в огонек. Зато этого с первого раза снял нахуй. Просто, блять. Дамаг из дамагов. Так, потушись нахуй. Так, ну, почти, да, 2 стака я почти собрал. Сейчас у меня кирка уже наебнется. И придется нам возвращаться. Либо делать новую кирку. А что такое-то? Ага. Ну, либо я успею... Нет, не успел. Не успел сделать стак. И да, рукой мы не добудем адский камень. Ну, давайте попробуем сделать камин из того, что есть. Так, ты ко мне домой собрался, что ли? Чувак. Ну-ка, ребят, давайте-ка я вас сейчас размотаю нахуй. Ну, хули ты смотришь мне, свинья, блядь. Ага. Не на того напали, уебаны. Алмазный меч, алмазная броня. Хуй там плавал, ребята. А чё, он тебе не хочет на меня агриться? Не хочет, блядь, не хотят. Чё там? Так. Ой, тё-тё-тё. Внезапно, сука. Так, ну, следующий. Свободная касса, блядь. Ох ты, сука. Со спины, да? Так, давайте-ка я не буду рисковать, нахуй. Алмазную броню проебывать, я пошел домой.
Так. Ой, нет, не обратно. То есть обратно нам не надо. Так, вроде поел. Так, все, здоровье восстановил. Так, что мы имеем? Так, мне нужен же верстак. Так, что мне крипер показался. Это все-таки был кактус. Так, давайте попробуем. Так, давайте-ка все лишнее сразу выкину. Уйди нахуй, не мешайся. Вышибала, блядь. О, ты вернулся? Ты вернулся? Как я тебя рад видеть. Ты заблудился? Ну ладно, выйдешь. А, вон. Вот этот уебок любит там лазить, он тебя вытащит. Или сам вытащишься. Так, все, что я там готовил. К походу на дракона. Все это надо убрать. Так, и веревка мне тоже не уперлась. Железка. Куда мы его сложим? Мы его сложим вот сюда. Так, стрелы нам пока тоже, да, не нужны. Сейчас еще не хватало еще проебать где-нибудь в битве с эндерами. Так, а почему эти блоки не объединяются? Потому что они замшелые каменные кирпичи, потресканный камер. Потресканный. Извините. Вот никак не смешаешь. Тут потресканный, тут замшелый. Пиздец. Да, блядь, эти арбузы, пиздец. Жрешь и жрешь. Голод только так и проседает. Такс. Так, этот сюда. Сюда, этот сюда. Этот сюда. Блять, плавить же надо их, сука. Да? Правильно. Их надо плавить. Так, у меня угля-то хватит вообще? Я надеюсь, хватит. Так, половину сюда кинем. Половину сюда. Пусть делается адский кирпич. Так, золотые яблоки надо тоже убрать. Да уйди нахуй. Чтобы их не проебать. Так, а что у нас там дело? Прошлого ночи. Так, вот давайте хотя бы один пузырек я уже использую, наконец. Силы, все. Пытаюсь, и никак у меня это не получается. Давайте даже два. Так, ищем эндеров. То есть, я думаю, они сами нас найдут. Не, чувак. С такой броней, с таким мечом ты против меня вообще ничто. Так, давайте подождем нас как раз пока камень переплавится. Так, вижу, по-моему, нет? А, нет, это ствол дерева. Показалось. Показалось. Угу. Давайте. Эндрики. Снова божественная музыка льется с моих колонок. И да, по умолчанию я играю без наушников, потому что, как я уже говорил, у меня в наушниках получается какая-то полная хуйня. Не знаю, может что-то со звукашкой у меня или еще что. Хотя, учитывая то, что у меня USB микрофон, и там своя встроенная звукашка, может быть, проблема в этом, у них идет какой-то конфликт. Не знаю. Как-нибудь на досуге разберусь с этим. Времени особо нет у меня. Вот как-то полностью компьютером заняться. В принципе, меня как бы все устраивает. Все нормально. Ну давайте хотя бы один. Ну и... Так, там только... Наши товарищи закадычные, которые искать-то и не надо. Которые стабильно сами приходят. Так, ну давайте вот куда-то вот туда отойдем немножко. Может это там. А у шлепа... Ах ты, сука. Тихо. Картошку не помять. Где ты там? Что, ПВП, что ли? Так, а что такое? Не понял. Что так? Не понял. Что у меня с правой кнопкой мышки, блять?
Почему лук? А, сука, я же все стрелы выложил, долбоёб. Тю-тю-тю. Ой, блядь, это же теплица. Я что-то думал, у меня с правой кнопкой мышки случился, а я же стрелы-то оставил все. Еблан, блядь. Так, ну что ты там, где ты там? Заходите ко мне. Охрана, блядь. Так, ну давайте-ка я вам устрою развлечение, попробую, по крайней мере. Да, сука, со всех сторон-то, а. Ладно, хуй с ним. Охране я сегодня не дал поживиться дохлятинкой. Уйди, не мешай, чувак. Так, ну давай, где-нибудь здесь на просторах. Ну? Ать, ать, чуть не упал. Чуть не упал. Отлетаем, отлетаем. Чуть не упал. Не упал. Ну давайте. Зато, блядь, криперов и этих скелетов дохуище и больше. А вот эндеров... Это эндер? Что-то не могу понять. Сука. Ну ты нарвался, чувак. Взрывайся. Поебать вообще. С моей броней вообще похуй. Так, это эндермен или нет? Или... Блядь, да, это был эндер. А почему, когда я на него смотрел, он не агрился? Куда он ушел? Вернись, уебище. Ну ладно, продолжаем. Ночь кач у нас получается. Отродье Спайдермена. Вижу лукаря в золотой броне. Очень самонадеянный парень. Что такое? Ты видишь меня? А я вижу. На старт. Внимание. Марш. Кто? Кто здесь? Кто? Поворачиваемся. Нет, видит же меня уебаный и не идет на меня. Дебил, блядь. Так, опыт мы забираем. И что тут у нас? Лук выпал. Так, а дело прошлого-то броню-то не покоцали-то, да. Так, еще один, ладно. Хер с ним. Наша цель это эндермены. Но покуда они по пути встречаются, приходится и с ними равняться силами. Ну, блядь, один же был. Почему он не сагрился на меня? Почему так? Я же смотрел на него. Так, ты чё, блядь, под эндера косишь, блок спиздил? Ну да. Ну, хотя бы один. Хотябушки один. Так, вот не надо сейчас, знаешь, тут рядом ходить тут с моей тепличкой. Ой. Тихо. Чуть меч не проебал. Ну, придется тебе в той залысину стрелять. Не нравится, что ли? А мне нравится. Пульт. Так, ночь кончается, идет рассвет. Ни одного эндермена не убили. Я надеюсь, у меня хотя бы там кирпичики все переплавились. И мы замутим непосредственно камин. Будем такими архитекторами Гварцетели. Ать. Хорошая попытка. Но ничего не вышло. Так. Ну что такое? Нет, ни одного эндера. Ладно, посмотрим, что он там с кирпичами. Так, ага, ты вышел. Ага, все еще греется. Все это дело. Так, вот
Давайте-ка я пару ведер сделаю лавы. На лаве тоже очень хорошо греть всякую хуйню, тем более, что она там не кончается. Так, этого железа мне не хватит, это явно. А здесь у меня железа-то и нету. Чего? Как? Что там, вижу, опыт ко мне пытается пробиться. Тю-тю, умираем. Бедолага. Горите праведным огнем. Так, где у меня все железка-то? Куда я его скинул? Что, у меня железа, что ли, нет? Да ладно! Как так-то, блядь? Как это у меня нет железа? Ой, что я вообще в печке-то лезу? Да вот же, есть же. Ну что такое, что в панику-то ударился? Так. Ну, пару ведер сделаем. Потому что лава это такой, знаете, нескончаемый ресурс тепла и огня. Так, где у меня лавовое озеро было? Так, здесь меня крипер встречает. А я съебываюсь. Так, вот оно, да? Угу. Еще одно. Ну ты сука. Нихуя себе, подлетели. Восстановиться. Все, нормально. Можно возвращаться. Делать каминчик. Так, давайте-ка вот сюда вот поставим одно ведерко. Уголь заберем, ведро поставим. Это пусть плавится. Так, почти 2 стака кирпичей у нас. Так, что я его сюда пихнул-то? Что за фоны, блядь? Что за хуйня фонит? Так, давайте-ка подготовим площадку. Мне бы топорик. Хотя, подожди, я запутался. Ну, иди. Так. Я думаю, не спалит он мне тут всю хуйню. Так. Ну, что это, такой гостеприимный, что ли? Так, это уберем. Нахуй надо. Так, компас с ума не сходит. Это тоже уберем. Потом его... А давайте-ка, 30-й левел у меня есть. Давайте-ка лук как сейчас зачаруем со всей силы. Может, что и годное выйдет, а? Ать. Прям на 30-ку давайте. Опа. Горящая стрела и прочность. Заебись. То есть, оппонент, который будет, либо противник мопа получать, когда будет урон от меня, он будет еще и гореть. Ну, то есть шанс будет, то, что он загорится. Ну и прочность это очень хорошо, потому что его хватит очень-очень надолго. Типа такой неебический алмазный лук. И все, печки доиграли свою шарманку. Так, не туда. Так, отсюда тоже забираем. Так, 2 стака, да, у нас получилось. Сейчас нам нужны блоки. Так, сюда, так. Ага. Ну, давайте. Не понял я. Не понял. А в чем дело? Почему блоки не делаются? Что, блядь? Что, блядь, за нахуй? Хорошо, давайте мы возьмем этот кирпич вот, и вот. Но нет же, он так не ставится. Чё такое? Ну и нахуя мне этот адский кирпич, если с него ничего не делается? Блять. Не так, не сяк. Ну японский бог, какого хуя? Чё, блять, это такое?
Такс. Сука. Чё? Вики копать придется. Обсидиан мне не нужен. А если обсидиан поджечь? Так, ну-ка, давайте-ка я в Вики залезу-ка. Придется мне либо помотать, либо что, не знаю. Все, спасибо Майнвики. У меня сейчас получится овер дохуя блоков. Вот же они. Ну, почти дохуя. Ладно, я думаю, нам хватит это все на камин. Так. Жильдерк. Сейчас будем здесь все вот так вот. Не-не-не-не-не-не-не-не-не, не годится все это дело. Где моя кирка? Моя алмазная кирочка. Придется вот тут вот все вот крошить. Будем делать конкретно с фундамента. Блять, я надеюсь, на натуре ничего не загорится у меня. Так, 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 так. Так вот, так вот, вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Такс. Теперь мне нужно огниво. Да уйди, сука. В отдельных случаях я ему благодарен за защиту. Но когда я думаю, что-то делаю, он мне мешает. Прям, что у нас тут? Ага. Еще день, еще пока рано идти на эндеров. Пожрать. Так, давайте-ка сделаем огниво сейчас. Вспомним, как это делается. Так, что-то так. Вроде и порох, по-моему, нужен. Или вот так вот. Блять, не помню. Блять. Ну да, с порох пытаюсь тут сделать, блядь. Мне вообще нужен кремень. Кремень у меня, ну должен быть, просто обязан быть. Есть, да, есть кремень. Блядь, в натуре вот я не спалю тут дома. Так, вот давайте для красоты сюда сейчас еще вот так вот. Щелк, щелк. Ну так. Уютненько стало. Сейчас осталось все это дело поджечь. То есть адский камень конкретно. Ну-ка сюда. Ага. Готово. Давайте проверим. Адский камень должен гореть всегда. Так, доски горят. Так, ну-ка, безопасности ради. Вот это тоже вот сейчас вот мы... Ой, поменяем на... Так, с пожара я чувствую. Где? Где что? Я слышу, что-то горит, блядь. Сука! Фуф, локализовался сам по себе. Что было? Так. И вот так вот. Так, цветочки не будем губить. А почему он сгорел? Ладно, вот так вот сделаем. И снова проверим в действии наш камин. Такс. Раз, два, три, ебать. Елочка, подождите. Давайте-ка тут тоже исправим все это дело. Такс. Алмазную кирку не будем тратить. Вот так вот и вот так вот. И... Раз, два, три, елочка, гори.
Может, и перед ним тоже надо вот все это дело убрать деревянное, чтобы он все здесь не спалил. Вот так вот сделаем, да? А почему ты... Чё? Или вам нужно им конкретно земля? Ну-ка посмотрим, давайте. Что у нас происходит снаружи? Ничего не горит? Пожара нет? Нет, пожара нету. Ага, он тухнет. Значит, сюда именно надо ставить конкретно почву. То есть адские блоки. Что, места нет, что ли? А иди нахуй. Так, давайте попробуем. Ну вернись домой, да, уже. Чё ты? Ебать, бедняжка. Просто на моих глазах, просто она там сгорела, теть. А? Адский камень. Ставим. И проверяем. Такс. Ну что, погаснешь? Ой! Сука. Почему на библиотеку кидается? Блядство. Что за хуйня? Что, камень греется, что ли? В чем проблема? Что не так? Ой! Еще где-то горит. Пожар, блядь! О, сука! Полдома сгорело. Ладно. То, что сгорело, мы сейчас здесь вот все просто заделаем адским камнем. Будем знать то, что здесь все выгорает нахуй. Так, вот здесь тоже для профилактики. Такс. Наступила ночь, но у меня что-то эксперименты с моей печкой что-то как-то претерпели неудачу. Как таковую. Так, ну давайте-ка вот так попробуем сделать. Так, вот так вот и вот так вот. Ну и здесь, соответственно, тоже уж. Бам-бам-бам. Давайте поджигаем, смотрим. Факелы можно будет выставить и где-нибудь вот здесь. Так вот. Так, понял я тебя. Понял. Здесь тоже надо убрать. Ой. Не тем заделал. А он мне и кончился. Да. Ладно, давайте попробуем так. На какой почве растет? Так, все равно. Вот что ты туда смотришь? Так, как будто у меня что-то горит. Проверяем. Тихо. Такс. Ничего не горит? Да, вроде нет. Нормально. Так, конечно, тут хуйня, конечно, получилась полная. Все, вроде камин активен. Все довольны. Никто не горит. Никто не умирает. Надо бы пожрать и пойти уже эндерменов еще тоже поискать. Заодно. Такс. Вот тебе, уебан, я советую не суваться туда. Иначе сгоришь к хуям. Ну, если, конечно, он додумается до этого. Так, точно ничего не горит? Блять! Блять! Сука! Горим. Сюда придется тоже какой-нибудь блок поставить.
камень не горит, ну, по умолчанию, да? Да, давайте-ка. Потом как-нибудь все это сделаем действительно красиво. Пока только так. Вот я прям вот хочу камин. Прям вот хочу. Чтоб был. Что там еще горит у меня? Все, вроде ничего не горит. Так, давайте-ка сделаем экшен. Похуй. Какой-нибудь моб, пусть даже если попадет сюда. То есть упадет с крыши, то есть это будет паук какой-нибудь. Он ёбнется в огонь, мало того, что он будет гореть, так он еще и от охранника пиздюлей получит знатных. Вот это будет знатный расклад. Да что, опять-таки звуки-то страшные. Как будто у меня там пиздец пожар. Нет же, ничего не горит. Нет. Все, давайте, ладно, покидаем дом. Надеюсь, по моему возвращению в него тут будет все целое. А не сгорит к ебеням. Так, снова я не вижу эндеров. И... Так, самая высокая точка здесь на моей территории. Ну? Что это? Это прям показалось, как будто эндер стоит боком. Что у меня там, дом живой, не горит? Нет, не горит, нормально. Вот так всегда. Когда они нахуй не нужны, постоянно снуют тут и там. А вот когда намеренно ждешь, хуй дождешься, блядь. Сука. Ебучая несправедливость. Но... ну вот это сама теперь мне говорит то, что сегодня мне ничего не получится. Прям ярко выражает ее. Ладно, хоть камин, блядь, скрафтил. Хотя пол дома спалил, блядь. Ну? Ну, пожалуйста. Нет, да? Так. А чё это я архитектор, блядь? Надо было мне вот убирать-то вот здесь, чтобы они туда падали прямиком в огонь. А не... Ну, вы поняли. Так, я понял. Я вас понял. Так, да, успешно проебаны блоки. Нет, один живой. Тя-тя-тя-тя. Чё мы уберем? Нахуй порох. Так, ладно, сюда влепим это. И вот это. Камни не горят. Так что... Блядь, ну опять что я наделал? Не то же сделал. Вот это надо убрать. Велком, товарищи. Велком. Даже если вот эта хуйня сгорит, и вот эта часть, в принципе, ничего страшного. КГБ. Ничего фатального не произойдет. Угу. Все-таки начало гореть. Давай, догорай уже, мы сейчас сюда камешек поставим. Что, ты передумал, что ли? Ох, нихуя себе. Ага. Ну и чё ты стал там? Ебла кусок. Водичку. Угу. Не тут-то было, да? Где ты? Сука, отомщу, блядь. Гандон, блядь. Подожди. Сейчас я туда залезу, ты как ёбнешь, блядь, половину мою скотину перебьешь. Чё ты прячешь за ним, сыкло? Смотрите, умный, да? Ну иди нахуй тогда. Сиди там, живи там с ними, там, я не знаю. Взорваться тебе не дам, но вот и тебе тоже.
Ладно, давайте-ка уж ловак поднабьем. Так, ну. Ать. В принципе, как бы и все. Добавить нечего. Поставленная цель выполнена частично, потому что, блядь, пилоты, сука. Камин я сделал. Полдома спалил. Но... Опача, пойдет дождь, и огонь потушится. Правильно? Правильно. Значит, его надо закрыть. Вот и все. Да что-то, блядь, ну что-то надо с этим делать. Надо уже каким-то камешком закрыть, там, чтобы вот эта вся эта хуйня не горела у меня постоянно. Ну, угомонись ты. Ладно, главное в нашем деле сюда не лезть. В общем, ребят, камин я сделал, худо-бедно. Первый блин комом. Все горит, не горит, там непонятно. Эндеров, блядь, таки не нашел. Один был, да и то он не откликнулся. В любом случае, всегда вас жду на своем канале. Всем спасибо за просмотр, въебите лайк. Обязательно рассказывайте друзьям. Подписывайтесь. Говорите друзьям, чтобы они подписывались, чтобы они въебали лайк, чтобы они смотрели. Потому что серия продолжается. И на этом 19-я серия у нас, к сожалению, заканчивается. Как ни печально. Ладно. Ребят, давайте. Пока.